Всем привет! Сегодня пришел на такое мероприятие увлекательное. Знакомство у камина. Такой формат получился восхитительный. Много людей было. Девушек половина парней примерно. Так все правильно было организовано. Можно было и пообщаться, и было время узнать друг друга. И вот даже тут видно, что несколько пар сформировались. Ну или, по крайней мере, видите, продолжают общаться. Здорово. Диджей выключился. Знаете, тут был момент, когда у меня взяли интервью на телефон. Я так выложился эмоционально, а в итоге не записалось. Такой облом. Сами станут. И поехали, ищем себе партнера. Клуб знакомств. Вот так вот ищет себе пару. Привет.
Предварительно пары согласовали, по какому звуку они найдут друг друга. Я не подглядываю. Альфа-самец. Нашел. That when you look at me, there's so much that you just don't see.